Друзья, я вас приветствую. Хотел бы поделиться опытом использования микроволновой печи Samsung MC28H5013AW. Вот я специально написал, чтобы не попутать модель. В целом, я уже не знаю, сколько она, год-два, наверное, года два вот эта микроволновая печь у меня есть. И в принципе, какая-то определенная картина сформировалась, на самом деле, как ее можно использовать и стоит ли как-то ее использовать по тем функциям, которые у нее есть. Ну, в целом, давайте по цене, да, пройдемся. На сегодняшний день я видел цену до 16 тысяч, 14-16 по акциям, где-то там по 12 есть. Это бралась по акции 12 тысяч, когда стоило 14,5. Ну, то есть там плюс 1500 где-то, как бы, да, в таких гипермаркетах какая-то цена изменилась. Функционал здесь, в принципе, есть все, что на сегодняшний день вообще можно. Ну, насколько я, по крайней мере, знаю, больше ничего нигде нету по функционалу. То есть вот это вот тот максимум, который вы можете получить. Значит, здесь сенсорная панель, вот до сих пор вот эта пленочка, которая защитная, я ее так и не снимал, чтобы все работало как, ну, в общем, как бы все круто было. Отдельно панель это, кстати, стоит на, если как ремонтную ее покупать, да, если вы разобьете или что-то такое, где-то порядка 1500 я видел в московском каком-то сервисе, ну или магазине по продаже запчастей. Ну, в общем, около полторушки, по-моему, если я не путаю. Значит, смотрите, да, то есть что используется из этого всего. Ну, в принципе, очень мало, я вам так заранее скажу. Значит, смотрите, русская кухня, здоровое питание, фрагментация, йогурт. Это у нас рецепты. Они есть в инструкции, ну, которая идет в микроволновой печи по использованию. И вот там что-то расписаны какие-то рецепты, но это как бы полное фуфло какое-то, то есть я не знаю вообще в микроволновке что-то готовить, это ну, такое себе, мне кажется, занятие, ну, по крайней мере, из таких вот вариантов, да, то есть какие-то блюда готовые, ну, то есть вот, ну, там девушка разогревала там какую-то, не разогревала, а готовила какую-то кашу, что-то такое, то есть, ну, можно там какую-то там перловую или что-то такое сварить, я уже не помню, честно говоря, я ни разу такого не использовал, в общем, это все как бы полное фуфло, и фрагментация теста йогурт. Вот это как бы вообще йогурт, мне кажется, это вообще история такая, то есть надо молоко какое-то покупать, какое-то космическое, именно по качеству, чтобы было хорошее, чтобы что-то получилось. Ну, в общем, короче, это вот это все муть, это вот не используется, как бы, да, гречку я могу, допустим, ту же самую на обычной плите, да, поставить и без всяких запоминаний каких-то там кодов цифровых и так далее. В общем, как бы вот эта хрень все. Конвекция это типа обычная ну, духовка, да, то есть вот это конвекция называется, да. Очень долго по времени как бы занимает столько же, сколько и в обычной духовке. По качеству, ну не знаю, наверное, примерно так же. Ну, в общем, как бы обычная духовка, ни больше, ни меньше. Все. Гриль, ну, понятное дело, он у нас вверху, да, вот этот гриль стоит, в котором вы можете что-то запекать. Ну, пробовал я что-то пару раз делать, как бы этим грилем. Вот, но в целом, в общем, надо, видимо, очень много тренироваться. Ну, в целом, не знаю, в обычной духовке получается без гриля лучше и проще, чем вот с вот этим всем, как бы, на самом деле. Ну, в общем, нужно разбираться очень, наверное, сильно. Что-то запечь, конечно, можно, гриль работает, но практически, вот именно с точки зрения практической, это получается ерунда какая-то. Допустим, те же самые там ножки там в каком-то там майонезном там соусе, который там, ну, пропитались эти ножки, да, куриные. Оно запекло, верхний слой, гриль очень, конечно, классно, вкусно, как бы, да, вопросов нет. Ну, ясно, что, наверное, не полезно, но все-таки. Но дальше вот эта вот конвекция, которая там запекала, или что там уже было, да, по программе, по рекомендациям из интернета, по крайней мере, да, получилась какая-то, ну да, вот этот режим, да, гриль, конвекция, СВЧ, конвекция, ну то есть оно и внутри, и снаружи. Ну, в общем, а эту кожицу снимаешь, оно получается какая-то хрень полная, в том плане, что оно какое-то такое водянистое. Ну, в общем, короче, в обычной духовке получается намного вкуснее, намного вкуснее. Вот это все тоже как бы хрень. СВЧ, обычные микроволны, которые разогревают. Ну, стандартный режим, то есть его можно вот здесь задавать, плюс 30, ну или здесь, ну, то есть это как бы одно и то же. Быстрая разморозка. Бесполезная фишка вообще. Ну, раза два-три пробовали что-то разморозить. То есть это те же самые, по ходу, микроволны, которые верхнюю часть размораживают, там, допустим, кусок мяса ложишь туда какой-то, да, оно размораживает, допустим, на
там какой-то сантиметр-полтора максимум, остальное все замороженное так, ничего с ним не сделаешь, и начинаешь размораживать дальше, оно просто-напросто запекает верхнюю часть и все. Как бы, и у тебя получается мясо сверху готовое, ну типа пропеченное, внутри оно замороженное. Хренота полная. Не работает эта история, хотя ее пиарят, там форсят как-то, хрень. СВЧ гриль, СВЧ конвекция. Вот это вот режимы, которые, да, там, вот этот с этим, вот это только для удобства, как бы, ну или занять место под кнопочку, скажем так, вот это условно. Хренота. Для готовки хренота. Не работает вот это нормально. Ну, то есть, обычная духовка, ребят, духовка, вот это самое, ну, вот это все, я не знаю, как применять. Если кто-то знает, напишите в комментариях, как это применять, напишите, может, какой-то рецепт, который вы используете, если используете. Ну, в общем, как бы, вот напишите что-то, да, что можно, вот это, если, может быть, у вас получилось. В общем, у меня то, что я пробовал, да, там, то, что девушка пробовала, да хрень это полная. Вот это все, вот это вот это все хрень. Блокировка управления, понятно, для детей, ну, как бы, может, кому надо. Вращение подноса можно отключить. Кому это надо, не совсем понятно, хотя есть информация о том, что отключение вращения подноса увеличивает там, на 20%, скажем так, эффективность микроволновой печи, ну то есть как добавляет мощности. Не знаю, никогда не отключал, оно включено, равномерность типа обещается и так далее. Устранение запахов никогда не использовал, то есть в принципе микроволновка не самая чистая, я не знаю, видно нет, но в общем как бы там, ну вот видно, я думаю, вот там как бы, ну, не знаю, в общем, не использую, как бы нет никаких проблем там с запахами изначально, вот, поэтому, так, ну, часы, это установка просто часов, это выбор, соответственно, по менюшке, да, мы там прыгаем, какие-то пункты выбираем, если, допустим, там по кухне или еще где-то. Вот, режим стоп-эко, это остановить либо эко-режим, который отключает дисплей, и плюс 30 секунд и старт. Все, собственно, по функционалу, больше здесь ничего особо нету. Вот, то есть за вот эти вот деньги, которые стоит микроволновка, мы покупаем вот такую вот как бы вещь, которая, собственно, ну, вроде бы как по функционалу самая навороченная, но по факту мы это все использовать не будем. Ну, по крайней мере, у меня так. Опять же, я не знаю, если кто-то это использует, ну, насколько я как бы знаю истории, да, все покупают, как бы типа, типа мы возьмем, будем тут юзать, никто этим не пользуется. А вот этим всем, это вот эти рецепты, да, которые здесь, это вообще, по-моему, я не пойму, для кого это все сделано. Вот. Но самое грустное, что за вот эти вот деньги, которые она стоит, микроволновка, а я сочувствую людям, которые купили ее за полную стоимость, это вообще просто грусть полная. А что мы получаем? Мы получаем вообще грустный продукт. Почему он грустный? Вот смотрите. Вот сейчас, да, вы видите, вот это вот как бы горит, это эко-режим. Вот. Гореть ничего не должно, но оно вот как-то так вот сломалось условно, да, то есть и начало гореть. А когда мы выбираем обычный режим, ну, то есть, ну или нажимаем кнопочку, или просто чтобы что-то активировать, ну давайте так вот обычный. Вот это вот у нас показывает время так. Вот это вот, ребята, время показывает. То есть вот эта вот хрень за, сейчас просят там до 16 тысяч, вот это показывает время. Что это за цифры? Неизвестно как бы. Вообще-то это 15-26, но показывает это все вот таким вот за минус этой палочки. То есть вот эта вот хренота сломалась за там какие-то там 1,5 года условно. Гарантия на эту вещь год, то есть без всяких яких. Ну, по крайней мере, официальный магазин дает. Ну, может, там дополнительную какую-то. Ну, то есть, в любом случае, если вы придете, вам скажут, сервис бесплатный, это замена. Ну, в общем, как бы, это в любом случае боль, хотя бы потому, что вот это все нести, оно очень тяжелое, и ну, вы замучаетесь на самом деле. Вот, это все тягать в сервис, даже если там какой-то сервис есть. Было такое, что перестало работать, это буквально, кстати, наверное, месяц назад перестало работать, потом была история, спустя 2 недели оно заработало и показывало все нормально, потом опять перестало работать. История вроде бы стандартная для микроволновых печей разных производителей, заключается в том, что здесь вроде бы выгорает, ну по таким предварительным данным, выгорает вот это вот дисплейная часть, да, ее нужно менять. Никаких, скажем так, в открытых источниках информации о том, что за вот эти вот нужны, ну,
как разрядности, да, этих цифр нигде вроде бы нет, там каким-то подбором люди занимаются, ну, в общем, как бы в сервисах, может, это, естественно, и где-то есть что-то, а вот в открытых источниках я таки не нашел, что с этим вот делать. Я готов разобрать, там, перепаять, еще что-то, но как бы смущает вопрос, что я вот за такие бабки беру, да, и в итоге получаю вот эту вот хрень через 1,5 года. Вот такая вот как бы история. Все остальное работает, проблем никаких нету. Если мы отключаем дисплей в режим экономии, у нас светится вот это вот просто такой мало-мало таким вот ну, слабеньким подсветочкой, да, светится вот эта хренота, и, собственно, как бы все. Вот в противовес, кстати, да, кстати, почему это происходит еще, как возможный вариант, что там вот эти вот микроволны, они проникают сюда в дисплей, там что-то разрушают. Ну, я не знаю, если бы оно проникало, ну, может быть, здесь бы начало бы с первых цифр, но первые цифры нормально, а вот дальше пошло чего-то там. В общем, как бы полная ерунда, как бы вообще, ну, я не знаю, Samsung меня как бы определенно удивляет. Возможно, это, конечно, только моя, допустим, история с вот этой вот микроволновой печью, но в целом, я так понимаю, что, наверное, не только. Вот. И в итоге, что мы имеем, это просто микроволновка используется для разогрева, не более того. То есть обычный разогрев, причем он выполняется, там, я не знаю, ну, мне кажется, как бы обычно. То есть хорошо или плохо, я не знаю, но мне кажется обычно. То есть ничего здесь такого как бы нет. То есть можно сэкономить там в 2 раза как минимум. За 5000 взять тот же самый Samsung с электронным управлением, там, ну сколько, 5500 пусть будет, да? Вот, ну пусть даже 6000. Но это все равно не те же самые там запредельные там 12 там, или сколько, даже по акциям, да, которые требует компания за вот это вот, которая через 1,5 года вот это сходит с ума. Нужна ли вам эта такая микроволновка, я, честно говоря, не знаю. Тут еще, вот, кстати, это я вот недавно тоже заметил, вот это вот начало немного так вот, ну вот, да, видите, да, то есть оно как бы неровно изначально тут как-то было. Сейчас оно вот как-то вот так вот ходит. Вот это вот тоже задранная история, кстати, она тоже все время была, то есть это вот такой прогиб металла. Ну, то есть оно вот из магазина, да, когда пришло, оно такое и было. То есть оно как получается вот как выгнутое как-то. При том, при всем, что поверхность вроде как ровная, то есть никаких нету тут, ну, скажем так, перекосов, еще чего-то. Ну, то есть в целом вот так вот. Ну, может быть, конечно, тут сверху что-то ставили, оно выгнулось дополнительно. Но, в общем, как бы изначально это была такая история, не вряд ли, наверное. Изначально была такая вот качество сборки такое. Вот. Ну, в целом это как бы не напрягает, есть и есть. Хотя вот здесь ровно, здесь все замечательно в принципе. Вот. Есть и есть, ничего страшного, но вот этот вот трешак, это, конечно, все. Ну, на этом все, как бы, ребят, решил поделиться опытом использования. Если у вас действительно есть какие-то жизненные опыты использования микроволновых печей для каких-то приготовлений, либо, допустим, рецептов, ну, посоветуйте, вот напишите в комментах. Ну, вот очень интересно мне попробовать, то есть и для себя хотя бы, может быть, переиначить свое мнение, может быть, я не прав действительно, и все это можно как-то, ну, как-то вот вообще как бы использовать по назначению, и 12 тысяч отданные на самом деле не зря. Ну, в общем, как бы девушка захотела, окей, вот. Но это, как по мне, вообще никаких, собственно, не выдерживает критических. Ну, вот это вот все такое. Вот это вот, видите, да? То есть, если вы знаете, что здесь вы нажимаете, плюс 30 секунд, вы знаете. Если не знаете, ну, сорян. Нажимаем вот это вот, погнало, да? Ну и окей, ну, 5, замечательно. А дальше что? Дальше у нас что-то какая-то дребедень начинается. Ну, вот она, да, то есть. Все, и сиди угадывай, что это значит. В общем, такая вот история. Все, друзья, пишите в комментариях, если у вас есть какой-то опыт и примеры, допустим, как это можно использовать. Свое мнение, если вы купили и пользуетесь, как вам. Ну и, соответственно, как вы считаете вообще, стоит ли, допустим, ради каких-то вот этих будущих функций покупать. Ну, то есть, в целом, вот интересует мнение как бы тех, кто купил, не купил, и тем, кто подумывает о покупке. Ну, в целом, будет интересно, мне кажется, узнать и мне, и всем остальным. На этом все. Всем спасибо, что смотрели. Удачных покупок. Пока.